поимели в магазине. Обсчитать на 7 рублей. Да и цены поимели, но проворнее и хитрее. Поимели на работе в срок, не оплатив мне труд. Выговор опять влепили, говорят, характер крут. Поимел такси водитель, лишний круг мне намотав. Поимел мой друг Сережа, долг мне снова не отдав. Поимела булка, сука, нет начинки вовсе в ней. Поимела бесполезный крем для кожи от прыщей. Поимел прогноз погоды, обещал плюс за окном. И она сама погода поимела всех потом. Поимел наш дворник Гера, забухал, забыл про двор. Хотя это мы опустим, Гера, это не в укор. Поимел и телевизор, про политику вещал. Поимел премьер, который слишком много обещал. В общем, все меня имели. Где хотели, когда? Это грустно и обидно, но не главная беда. Всех обидней от имевших, милый и любимый ты. Тем, что вовсе не имеешь и молчишь до глухоты.